Их вас тут понабежало-то. Тут что, грузовик с айфонами перевернулся? Откуда вас столько еще едут, господи? Да, попробуйте лысину мне отстрелить. Я тебя по лючку... Ну остановись, дай в лючок! Может этому... Я этому не попасть. Достали. И глянь, подъехал близко. Куда ты так? Че танцуешь? Танцульки свои. Глянь, растанцевался-то, а? Хоть тиктоки свои снимай! Вот, правильно. Отдохни, загрузи пока свой контент. Безмозглый. Еще один. Ну, что с ним делать? О, красавчик, какие индюшки бройлер налево побежали. А ты чего? Может, тебя на ТО загнать, да? Посмотреть, может, что где течет, там что-нибудь отвалилось, скрипит. Меня поволок, ты как взял-то? Ну, положь, где взял, поставь обратно. Ты чем я перевернул-то? Чем? Физикой. Лопат совковый.